Ви провел внезапный прямой эфир с откровенными признаниями и интригующим намеком на грядущий суперпроект. 27 декабря Ви вышел в прямой эфир на платформе Weverse, вызвав настоящий фурор в мировом сообществе поклонников своей спонтанной ночной беседой и совершенно непредвиденными откровениями. Без каких-либо анонсов или предварительных обещаний он появился с простым и душевным голосом, сразу же начал рассказ с того, что только что вернулся из офиса и был невероятно тронут, увидев грандиозные проекты, которые армии с большим трудом подготовили в честь его дня рождения. «Сегодня я шел на работу и увидел перед офисом автобус в честь моего дня рождения», — сказал он, подтверждая, что все видел и хочет выразить самую искреннюю благодарность поклонникам за их огромную любовь. Сразу после этого он совершенно прямо объяснил, почему не включил камеру, из-за своей врожденной стеснительности по поводу лица без макияжа, и что особенно рассмешило все сообщество поклонников своей милотой и честностью, из-за неухоженной бороды, которую он не брил с рождественской ночи. Вопрос о бороде быстро стал главной темой беседы, одновременно смешной и грустной, но невероятно увлекательной. Ви с ноткой бессилия в голосе признался: «Вы же знаете, что я люблю отращивать бороду, верно? Но стыдно то, что ее длина отличается от того, что я себе представлял». Он посетовал на то, что борода растет клочками, неравномерно и не достигает идеальной длины, которую он хотел бы для создания артистичного и мужественного образа. Это разочарование в такой обыденной детали внешности привело его к шокирующему намерению, поворотному решению, которое могло бы навсегда изменить его облик. «Может, мне просто сделать полный курс перманентной лазерной эпиляции, такой, чтобы она больше никогда не росла?» Неожиданно раскрыл Ви свою идею, которая немедленно взбудоражила все сообщество поклонников, вызвав шквал противоречивых реакций, от удивления и восторга до советов воздержаться. Однако это смелое и несколько импульсивное намерение тут же было подавлено очень человеческим и искренним страхом, боязнью боли. Он подробно рассказал, что окружающие его люди, прошедшие через эту процедуру, предупреждали о жуткой боли, которую она причиняет. «Все вокруг меня, кто это делал, говорят, что это ужасно больно. Говорят, боль такая, что терпеть невозможно. Поэтому я пока не готов. Я очень боюсь боли, все время откладываю и не решаюсь пойти», рассказывал он таким образным тоном, что слушатели почти могли почувствовать его дрожь и нерешительность. Ужас усилился, когда он осознал сложность и длительность процесса. К тому же процедура проводится не за один раз, а целых 7 раз. «Боже мой, заставлять меня терпеть эту боль 7 раз я, наверное, не выдержу». История о бороде и лазере не только вызвала веселый смех, но и раскрыла невероятно настоящего Ким Тэ Хьона, который не боится делиться самыми обыденными страхами и сомнениями, создавая притягательный контраст с образом загадочного, идеального и порой отстраненного Ви на сцене или в модных фотосессиях. Помимо веселых личных историй в преддверии своего дня рождения, Ви также поделился размышлениями об организации праздничного прямого эфира с поклонниками. Он проявил серьезность и тонкость в своих мыслях, показав, что не хочет идти по проторенной дорожке. «На самом деле, мне кажется, что всякие надписи «Happy Birthday», висящие сзади, мне не очень подходят. Я вот думаю, провести ли трансляцию из дома или куда-то пойти и оттуда уже включиться», — поделился он, демонстрируя желание создать искреннее, уникальное и очень личное пространство для общения, а не действовать по заранее написанному сценарию. На протяжении всей трансляции Ви постоянно демонстрировал свои удивительные способности к взаимодействию. Он читал и отвечал на множество комментариев, создавая ощущение настоящего двустороннего разговора. Он тепло пообещал встретиться с индийскими армией в следующем году, показывая свою заботу о поклонниках со всех континентов. Забавный диалог, когда один из поклонников пошутил про разряжающуюся батарею, также стал ярким моментом эфира. Ви удивленно воскликнул: «О, откуда вы знаете? У меня осталось всего 4% заряда», прежде чем успокоить всех, сказав, что включил режим энергосбережения, и у него много зарядных кабелей. Эта маленькая деталь показала его внимание даже к самым незначительным беспокойствам поклонников.
Разговор коснулся и более глубоких эмоциональных струн, когда он поделился своими чувствами после прочтения поста одной поклонницы, которая выросла вместе с группой, пройдя путь от 12-летней школьницы до 24-летней работающей женщины. «Я осознал, как много времени прошло», — сказал он задумчивым голосом и выразил желание вместе с поклонниками вспомнить старую версию эпохи Хва-Зян-Юань. Это были не просто ностальгические слова, а значимое приглашение к размышлению о совместном взрослении и общем пути, который артисты и поклонники прошли вместе, переживая эмоции этой эпохи не только как этап в истории группы, но и как символ целого поколения. Спонтанная беседа внезапно оборвалась, когда заряд телефона упал до 3%, оставив легкое чувство сожаления, но одновременно усилив ощущение подлинности всего происходящего. Однако самый большой поворот сюжета, идеально срежиссированный и совершенно неожиданный, произошел сразу после окончания прямого эфира. Пока поклонники все еще пребывали в теплых и близких чувствах, как гром среди ясного неба было опубликовано официальное объявление о суперпроекте, которого никто не ожидал. Была анонсирована специальная фотокнига Ви под названием «Type», которая выйдет 31 декабря 2025 года. Китайский иероглиф «фей» в названии несет в себе глубокий и сильный смысл противопоставления, сопротивления и того, что невозможно определить или классифицировать. Дословно он означает «не принадлежащий ни к каким рамкам». Это мощное заявление об уникальной артистической индивидуальности Ви, который всегда стремится раздвигать собственные границы. Оказалось, что этот спонтанный прямой эфир, полный бытовых историй и отвлекающих моментов, был идеальной прелюдией к стратегически спланированному сюрпризу. Поклонники взорвались от изумления, восторга и восхищения этим умным ходом. Он провел трансляцию, чтобы отвлечь наше внимание и застать нас врасплох, прокомментировал один из поклонников, точно выразив общее настроение сообщества. Прямой эфир Ви был не просто разговором, это был опыт, мастерское представление того, как устанавливать связь с поклонниками и создавать эффектные сюрпризы. У него удалось одновременно сократить дистанцию своей искренностью и пробудить крайнее любопытство к проекту, который обещает сломать все стандарты в полном соответствии с названием Type. Это был гениальный ход – использовать личную близость, чтобы замаскировать профессиональный анонс, превратив поклонников из пассивных зрителей в непосредственных участников этой неожиданной и захватывающей постановки. Тем самым Ви еще раз подтвердил свой статус артиста, который умеет быть хозяином положения и искусно управлять эмоциями публики.